Зоозащитники провели акцию протеста перед мэрией, требуя отставки директора открытого год назад Центра стерилизации собак. Они утверждают, что животных не поят, не кормят и держат в тесноте. Stres sunt tare mulți câini, în mare parte câini de care nu s-au avut grijă. Copiii. На улицах очень много собак, которыми никто не занимается. Дети и пожилые их боятся. Кризис, пандемия, мы все понимаем, но к проблеме нужно вернуться. В маленьких вольерах куча собак. Это негуманно. Что делает у нас Центр стерилизации? Ничего. Он стерилизует столько же, сколько стерилизуют волонтеры за счет своих средств. А в некрополе там стерилизуется, понимаете, так, что постоянно фотографии животных, у которых выпадают кишки. Мы требуем соблюдения регламента и отставка начальника службы отлова Романа Трахмана. Это все обычные люди, которые тоже столкнулись с этой проблемой, которые столкнулись, что их собак убивали, их собак забирали и действовали просто противозаконно. Директор Центра стерилизации собак Роман Трахтман обвинения отвергает. Люди, которые там протестуют, они ни разу здесь не были. Они не знают, что здесь происходит, они просто протестуют ради протеста. Собаки у нас находятся в хороших условиях, мы за ними ухаживаем. Наше предприятие тратит огромные средства на закупку кормов и лекарств для собак. Мы их стерилизуем только за 2020 год мы уже стерилизовали 1500 бездомных собак города Кишинева. С начала года в центре стерилизовали порядка 1500 бродячих собак. Сейчас там содержится около 800 четвероногих.